Доброго дня, уважаемые никопольчане Вот опять встретился со старым-старым другом, самым настоящим другом Это от Бога медик Николай Позывной Шаман пообщались. Мы не будем, конечно, рассказывать все, что там и как происходит. Это мы уже потом, после перемоги, гробом, не один сюжет. Вот. Канчик встретил его со своим характером немножечко так. Ага, видно, обиделся, что давно не приезжал. Да, но потом не отходит. Ну и мне, понятно, очень приятно увидеть старого друга. Пару слов скажи. Привет, Никопольтянин. Я э, наконец-то еще раз э, приехал домой, чтобы хотя бы немножко отдохнуть с детьми. Очень сильно соскучился с детьми, мамой, Виктором, соскучился с другом. Рассказывать ничего не хочу, честно. Вот у Витя даже... Я я говорю, Витя, давай не будем ну, потом Это очень т, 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 тяжелая ценуха везде, можно сказать. На днях, перед тем, как я сюда в Никополь выезжал, встретился с нашим земляком, парнем. Позывную его Метр. Метр, почему он Метр? Он рос там даже выше меня. Два метра ростом и я у него спрашивал вот я в отпуск еду он начал плакать я говорю везет тебе хоть ты поедешь дома побудешь несколько дней и я у него спрашиваю, мэтр, что тебе с дому привезти когда буду возвращаться назад он говорит а можешь плак принести я говорю, приду, да, Вите, возьму флаг лично для тебя. Так что мы передадим тебе. Да, деньгаз, метр. Так что мы тебе передаем, вот он флаг. Витя, его и лично тебе. Но ну, это не сбрасывали с деньгами на флаг, и там он у меня остался в студии еще пару штук. Поэтому кому нужно, звоните. Потому что, ну, действительно, вот... Скажи, как он, как частичка дома. Да, да он, все говорят, вот, начинают брать руки, целуют его. И говорят, это же Никополь, это частица наша. Там, где постоянно обстрелы идут, где... А так все хорошо. Коль, ну еще пару слов скажи никопольчанам. Держитесь. Мы, перемога будет за нами. Мы... Вернемся все с перемогаю. Спасибо. Все будет Украина.